Давати зразу навіть пані Віра, ви щойно побули на прес-конференції, яка проводилась по розгляду закону проєкту закону, який ввійшов в силу про співробітництво територіальних громад. Я бачу, ви отримали матеріали, значить пояснювальні до цього законопроекту. Скажіть, будь ласка, ваше особисте? Особисту оцінку як фінансиста щодо цього закону і, взагалі, загальні риси, недоліки, переваги цього закону. Що ви можете сказати? Добре, Мене звати Віра Губанова. я корінна данчанка, і зараз проживаю в Києві. Винужена бросити свій дом, своє житло, як і тисячі українців з Хвастопою. Мене дуже цікавить... все, что сейчас происходит по поводу э, Конституции, территориальных громад и э, закона о самоуправлении, местном самоуправлении. Сегодня я побывала на конференции э, и узнала, что уже принят закон о сотрудничестве территориальных громад. И у меня, вы знаете, первый вопрос у меня, как у финансиста, э, появился сразу же. Территориальных громад еще нет не створы, не такие юридичные объекты, субъекты хозяйственной деятельности, а закон о их э, сотрудничестве уже есть. То есть нет нет закона э, по механизму формирования создания территориальных громад, он не прописан, естественно, Конституцией, которой мы являемся собственниками национального богатства и все, а уже сотрудничество территориальных громад. И что я вижу в этом законе? Нам дали такие раскладочки. Вот, и вы только, пожалуйста, посмотрите. Вот, посмотрите, пожалуйста. Вот она, громада территориальная. Громада. Из, э, Значит, по это... Закону э, должна схема, быть, схема, схема принятия каких-то решений да, и проекта, утверждения проекта. Да, да, проекта. Да, да, вот да. в этой схеме, где находится громада и может ли она значит, быть инициатором и, реализатор, и значит, реализатором этого проекта, вот согласно этой схеме, что вы можете сказать? Я не вижу, потому что я не вижу в этом законе момента формирования, ведь согласно закону о самоуправлении, именно громада должна делегировать своих членов своей громады в административное управление, которое мы должны контролировать. Вот в, этом, в этой схеме я вижу, что громады, я не вижу, чтобы она участвовала в механизме выборов. Нет механизма прописания выборов вот этой, э, э, глав наших территориальных громад. Зато я вижу, что они являются, вот эти голова рады, депутаты рады, члены э, грома, громады, они являются инициатором, а не сама непосредственно громада. То есть вот здесь уже изначально все наоборот. Громада должна быть инициатором по выбору головы, депутатов, членов, которые вот. будут ее, э, согласна, э, э, ее интересы выражать. А здесь получается наоборот, то есть что от сегодняшнего и вы видите получается потом только инициатива, инициаторы, то есть у нас инициаторы, как и то, что и сейчас происходит, являются губернаторы и мэры городов. Они у нас инициаторы, они мы громада, мы отсечены от этого процесса. И они свои пропозиции, инициаторы являются инициаторами пропозиции, разглядом решения, нацелания. И такие в эту схему круговерти заверчены. Именно они являются инициаторами. Мы остались внизу, как и были. Вот, поэтому еще что я хочу сказать по поводу этого закона о спив рубить территориальных громад. Смысл этого закона, если просто говорить, объединение районов, мы знаем, что территориальная громада, она в межах района, в пределах района. Они хотят объединить до 10 территориальных громад вместе в одну. То бишь они хотят сделать единые, естественно, расчетные счета, на где будут аккумулированы все затраты на этих счетах, и они будут распределяться, распоряжаться этими финансами. А что опять будут получать от этого граждане, это большой-большой знак вопроса. Мы уже знаем, у нас в Донецке была создав... создана управляющая компания, где аккумулировались все финансы. Жики были лишены материалов, материальных ресурсов, которые производили ремонты. Эти управляющие компании недоступны, они не решали никакие вопросы. И в результате мы имеем то, что имеем. Коммунальное хозяйство в упадке. Да, а тут еще на цій схемі зображена, ми бачимо, дивіться, на яких засадничих, правознавчих документах значить, тримається ця схема. Закон про співробітництво територіальних громад, Конституції ми тут не бачимо. Ага, а, ні, є є, є є Конституція, але вже закон і Європейська хартія місцевого самоврядування стаття 10 береться до уваги, а 6 не де, де ми, коли ми нам всю лежит где пятая шестая статьи конституции, конституции что мы являемся основными джерелом власти а, и да, основными точниками этого нет и вот самая проблема в чем у нашей в нашей стране что сейчас что получается территориальные громады не созданы нет их механизма а, а уже спивно, вот это сотрудничество закона избран и самое главное что мы не являемся собственниками Смысл этой схемы, что объединятся коммунальные все предприятия воедино в городе либо в селе, и они будут выставлять ту тарификацию на, кому, на услуги, которые будут обслуживать население. Мы никаким образом не влияем ни на эти тарифы, ни на использование этих финансов, которые будут стекаться буквально, представьте, стечение финансов. 10 громад объединит это город. У нас в Донецке было 9 районов. То есть вы можете себе представить все, что, как говорится, в один карман. При этом да. мы, как и, как и были, не, не являлись собственниками э, коммунальной собственности, мы не являемся собственниками публичной собственности, мы не являемся до сих пор, потому что после распада Советского Союза не была проведена и полная инвентаризация майна, и мы не стали в дальнейшем э, -э, собственниками этого национального богатства. Ну и еще я особо могу добавить, что этот закон станет под грунтом Киевраде творить что будь Это и объединение территориальных громад, Районів ще не створені, але вже вони будуть створюватись, значить, на рівні співробітництва. Значить, а райони досить самодостатні. могли б саморегульовані бути і економіку розвивати там, і все так далі. Ну одним словом, є над чим працювати Доносити до е людей. Вот куда нас тянут? Очень большое желание, как мы сегодня услышали на этой пресс-конференции, поменять Конституцию. У нас Конституция – одна из лучших Конституций Европы. Зачем ее менять? Мы так догадываемся, что будет опять подмена понятий, вместо публичной сейчас и правозащитники. Я была на предыдущей конференции, где была Луганская правозащитная группа. Есть такое словосочетание – публичное право. А собственность, почему-то властность у нас коммунальная такая тавтология. Публичной власти нема, только публичное право. Так. Для мене це, чесно говоря, абсолютно зрозуміла, що йдуть ап'ять абми, ну, получається, як були нічим, ми так і осталися. А що ви можете сказати щодо участі представників європейської спільноти? Представників Швейцарії, були Євросоюзу? І коли будемо говорити так в калуарах на кава Брейк, ми задавали питання, і ви теж підходили. Скажіть, будь ласка, яке ваше уявлення? Знають вони про ці всі негаразди? Правозахисні, що вони як вони прокоментували? Ми не записали цю uh, цю дискусію. Був заданий питання і представителю uh, Швейцарії, який займався теж себе в Швейцарії подобним об'єднанням uh, муніполь От вибачте. Вот. И когда я ему задала вопрос, как у них они являются, у них как у них в Швейцарии прошла инвентаризация, как они стали собственниками национального богатства, я ответ на этот вопрос не получила, я вам сразу говорю. Единственное, что он в своей, промойке, в своей в своем ответе сказал, что они являются с то есть они являются совладельцами коммунальной собственности. Потом я в задавала опять-таки этому представителю еще один вопрос. Подскажите, как нам стать в нашей стране спевластниками или совладельцами нашего, совладельцами, пусть даже не полностью национальной, хотя бы коммунальной собственно, как нам стать? Он сказал, что э, он мне то же самое на этот вопрос не ответил. Он сказал, что это внутренние наши а, проблемы, что это, вопрос, это юридический, юридический вопрос. вопрос. И решается в межах вашей громады. Топто, да, они знают, они понимают, что основная тяжесть, правильно было сказано на предыдущей конференции, что основная тяжесть ляжет на нас. Ну и, конечно же, европейские деньги, которые идут в эти проекты. Мы это видим, что идет объединение громад с целью получения транша. Вот что вы скажете как финансист. это позитивное явление, что нас будут снова кормить. Нет, на самом деле. С одной стороны, Европа все время демонстрирует, что она за демократическое развитие нашего общества, за демократические процессы в нашей стране. Она с этой стороны поддерживает укра украинцев. А с другой стороны, я вижу, что как бы, что касается этого закона, мы перескочили самый главный вопрос. И они прекрасно понимают, нельзя заниматься формированием территориальные громад, тем более уже э, они еще не созданы, э, а уже с пивродизным. Понимаете, это все надуманные структуры. Можно назвать, вот допустим, в Донецке э, бангруппировка группировка назвалась Донецкой э, Народной Республикой, а по сути э, можно любую суть подменить названием. А сначала нужно именно провести инвентаризацию, чтобы территориальные громады знали стоимость, балансовую стоимость того, чем владеет на сегодняшний день территориальная громада. И вот когда люди, каждый человек будет знать, что он владеет тем-то тем-то, у них появится ответственность. И включится вот этот рычаг контроля над теми, кого громада должна выдвигать для управления финансами. Угу. Принятие решений и так далее. Так, ну, перспективы. Відкриваються досить великі. Ми бачимо, що роботу треба продовжувати саме в громадах інформаційно підвищувати свідомість українців і будемо йти до створення територіальних громад, а потім буде ставати в площину господарювання і фінансового забезпечення. Дякуємо за допомогу таких спеціалістів, які волі і долі у нас опинилися в Києві. Ми все ж таки будемо об'єднувати дійсно настільки громади, скільки потенціал. Розумовий, освітній і створювати дійсно нову систему як влади, політики, так і економіки, господарювання. В тому числі, дякую. на все добре.